Вы что тут кружками меритесь, Я только что выпил кефирчик из нее. Ого. Нифига, а что там минус 3 получилось? Не шутя так. Ой-ой-ой, хеда. Мы уничтожили отряд врага. Взял лук, мы забрал фраг. Пацаны слились. Взорвите один из объектов противника. Интересно, они пойдут вправо ко мне еще раз? Они там уже всеми усасами пойдут на тебя. Да, они не успеют. А, блядь, вот я контейнер не забрал, теперь может и успеют. Под мостом штурмовик был. А, на двойке, на балконе, на двойке, на балконе. Сейчас я буду дефать. Да, круто. Я дымлю балкон двойки. Вот этот чувак соответствует своему нику. Пустынная крыса. Блять, я не знаю. Сзади двойки, сзади двойки. Спасибо, док. Нету наверху никого. Я уж думал, Мы А уничтожили что убили отряд вы? врага. Победа за нами. У нас очень много штурмовиков. Объекты противника. Вот так они и штурмуют. Бомба взята. Да, видишь? Прям так много, что даже их не видно. осторожно, граната! А я не перестреливаю его. Медик. Медик. Демон. Ну, они с нашего спавна, Готов. Один. Давай, демон. Разбирай. Блин, А, он один был всего лишь. Резай меня быстрее, у меня 10 Я секунд осталось. успею. А нет, блядь, там медик бегает. Да, На всё, балкон- всё. Наверху, на Все балконе. успеешь. ХП. Да? Давай. Раджа. Возле ракеты противника разбиты. Ну что ты быстрый? Миссия выполнена. Ну Что-то что, мне это Установить начинает бомбу нравиться. Возле одного из объектов. Да, ты просто свеженьким зашел. Бомба взята. Скоро будешь как нуб играть. Да. Типун тебе на язык, блядь. Игрок с бомбой. А ну бей, что с нами. А представляет, такой бас сливается. Блядь, на сзади двойки трое. у нас наверху. Наш верх. Сзади двойки уже до сих пор видел. есть. В центре штурмовик идет. Нет. В центре наверху штурмовик. Так сейчас я этого петуха встречу. Если, конечно, он меня хедшотом не встретит. посмешище! В окне в центре один точно есть. Сейчас наши резко постреляю. Он уже по Рандомщик. наш респе бегает. Самый рандомщик. Да ну, блядь, ну Базы, как? никого нету. Резай. Резай никого. Соня, у него хп мало, он за контейнерами, за желтым контейнером был там. Быстро, в быстро. конце. У него хп мало должно быть. Вот его убили. И за желтым контейнером, прямо как я говорю. Раунд выигран. Команда Сейчас бы он врага. вас размотал, было бы смешно. Установите Было бы бомбу возле логично. одного из Мьюз объектов. стащит. Раунд бомба А я бы на него с ножом бы пошел ради угара. А я с лопатой на него и вышел, блядь. Гениальный. Да ладно. Хули, чё я как читер на ночь Блядь. играть буду? Да, сука. Шайт нахуй на тебя, если ты слышишь. Она не слышит. Не слышит, но убила его. Ха-ха. Готов. Я на синем контейнере сижу, угораю. Бомба потеряна. А что за баг? Да ёб, что На синий у меня? контейнер. Еще Баг, блядь, туда Это не баг. Это ж Вполне по трактору можно забраться. вполне Баг, обычно можно забраться туда. Вы выиграли Идиоты, раунд. блядь. Вражеский отряд разбит.
Защитите стратегические объекты. Раунд Просто подкиньте на один палец наверх. Бас. Так, подкидывай. Так, Алена обычно напишет, когда выигрываем. ПВЕ сложная. В кишке. Что? А теперь, Бас, поднимайся и резай. Блять, он лежит, я думал, это труп нахуй. Миссия выполнена. А он им стал чуть позже, блядь. Альфа, не стыдно смотрит? Это птица, Надя.